Привет, друзья! Опубликованы кадры атаки российского вертолета Ми-35М на украинский, предположительно, морской дрон Магура В-5. Техническая информация о дроне есть на канале. Вертолет Ми-35М ведет огонь по дрону из установки НППУ-23 с двухствольной авиапушкой ГШ-23Л калибром 23 мм. Авиапушка ГШ-23Л имеет жидкостное охлаждение, что позволяет вести огонь длинными очередями, без обдува пушки скоростным воздушным потоком. Скорострельность ГШ-23Л 3400 выстрелов в минуту. Как сообщается, всего было уничтожено 15 морских дронов в акватории Черного моря, но на видео показали только один. На этом на сегодня все. Друзья, спасибо за просмотр и помощь каналу. Мы осветим все.